Всем привет! Обнаружил тут вдруг, что на горячую двигатель стал дизелить. Отчетливый стучок стал появляться. Звонкий, громкий. Очень мне не понравился. Вот такой. В общем-то, вариантов было масса. Цепь, распредвал, клапана, гидрокомпенсаторы. Да масса всяких вариантов. Друзья вагадрочеры подсказали. Нужно ехать в Ваг-драйв. Там типа парни шаристые, разберутся точно. Поехали. В Ваг-драйве установили, что звук идет точно от цепочки. Дальше идет два варианта. Замена цепочки со всеми вытекающими стоимостью 20 тысяч рублей. Либо попробовать залить масло погуще и фильтр поменять. С фильтром тоже не все так просто. Бывают подделки, которые просто плохо пропускают масло. Отсюда недостаток давления на натяжитель цепочки. Соответственно, цепочка брякает. В итоге мы решили поменять масло и фильтр и посмотреть, что из этого получится. Капец, оно черное, а только поменяли, блядь. А гольф нравится мне даже когда ломается. Воронку не будешь ставить? Рука набита, да? В итоге парни из Ваг-драйва справились на отлично. Шум полностью пропал. Наслаждаемся. Мне кажется, чуть туговато. Но, в общем, зато тихо.